Приветствую всех заинтересованных. В ремонт поступила стиральная машинка Indesit. А проблема такая. Она скрипит. Первым делом, что нужно сделать, это взять обычный фонарик и посмотреть, есть ли что-то в баке. Если приглядеться, то можно увидеть тен. За тен, как обычно, цепляются разные предметы, которые вместе со стиркой попадают в бак. Откручиваем заднюю крышку. Здесь нам понадобится тен. Снимаем контакты с тена. Откручиваем гайку. Но не до конца. Забиваем ее вовнутрь. Если вам очень сильно повезет, то потянув тен, он сразу выскочит. И что мы здесь видим? Обычная рядовая проблема, это косточка от бюстгальтера. Собираем все в обратном порядке. Прикручиваем заднюю стенку. И наслаждаемся дальнейшими стирками в тишине. Вот такой вот ремонт.